нам хочет птичка залететь. Уже несколько раз так. К нам хочет птичка залететь. Так она так летает уже давно. Происходит. Какая-то интересная птичка. А не помнишь, что жопотряс? Ты жопотряс. Да сами же уже потрясы. Как зебра. И поет. Сейчас, подожди, я тоже не знаю. И обратно. Блин, она какая-то тупая. Она не тупая, она хочет к нам жить. Да, коты? О, Мурсик, приглашаю. Уже заходи к нам. Да, заходи. Юра, ты не хочешь, чтобы к нам птичка пролетела? А птичка хочет к нам. птичка улетела.